좀 중요한 회의가 있어서 조금 빨리 마치겠습니다. А сегодня у нас есть важное собрание, поэтому я буду говорить 여러분 быстро. 전도 이렇게 할 때 보통 이제 교회 부흥식이라고 시작을 하잖아요. Тогда, когда речь идет о проповедовании, каждый из вас думает о возрождении 좀 церкви. 틀린 건 아니지만은 전도는 아니죠. Это тоже верно, но не в этом заключается проповедование. 교회에서 자꾸 전도하라니까 그렇게 하잖아요. Или второе мы проповедуем, потому что в церкви постоянно говорят об 또 этом. 우리가 무슨 뭐 이렇게 무슨 목표가 있어가지고 뭐 이런 목표 달성을 위해서 전도하기도 합니다. Или порой мы для достижения каких-то определенных своих поставленных целей проповедуем. 그렇게 해서 나쁠 건 없는데 여러분 정말로 전도가 뭔가를 알면 굉장한 응답을 받게 됩니다. В этом нет ничего плохого, но если вы будете точно знать, что такое проповедование, то 전도의 это будет совсем 정말로 не 이게 삼위체와 같은 세 가지가 있습니다. Очень важно понять, что в проповедовании тоже есть три единства. Что же это? 하나님이 원하시는 전도자입니다. Во-первых, нужно быть благовестником, который угоден Богу. 그게 두 번째는 뭐죠? А во-вторых, 하나님이 준비하신 현장입니다. это подготовленное Богом место действия. 또 하나는 뭐죠? И еще третье, 하나님이 예비하신 택한 백성입니다. есть приготовленный Богом избранный народ. 요 세 개가 전도입니다. Эти три есть 이 세 проповедование. 개가 만난다는 것은 기가 찬 일이에요. И поэтому, если вот эти три воссоединяются, это удивительное проповедование. 동시에 이루어지는 게 전도란 말이에요. Когда одновременно происходит вот это действие в этих трех 이 속에 맞는 전도 местах действия, это и есть проповедование. 끊임없이 승리합니다. И когда вы прибудете на этих трех местах действий, непременно добьетесь успеха. 예를 들어보겠습니다. Приведу пример. 사도행전 9장 10절입니다. 9 глава 10 стих Деяния. Анания обращается к Богу. 아나니아를 부르셨잖아요. Бог призывает Ананию. 그리고 누구를 보냈습니까? И кого же отправляет? 바울을 보냈잖아요. Он отправляет Павла. 자, 이게 바로 이 사건입니다. Это и есть то же самое событие. 굉장하지요. Это очень удивительно. 드디어 스데반의 환란을 인하여 일어난 일인데 전도 선교문이 열리기 시작했습니다. То, что произошло после гонения на Стефана, открылись двери проповедования и миссионеров с 11 глава Деяния с 19-21 стихи. 처음으로 정식 선교사를 파송합니다. 이 속에 바울이 있었습니다. И на этой земле Бог впервые отправляет миссионера, 13 глава 1 стих Деяния, и это был Павел. 또 보라니까요. Вы должны обратить внимание на такие местописания. Посмотрите на места действия. 어떻게 이런 현장이 있을 수가 있습니다. Как могут существовать такие места действия? 성전 미문에 앉은 전뱅이. Хромой, который сидел у красных ворот храма, 3 глава Деяния. 사도행전 13장 48절에 구원 주시기로 작정된 사람 믿더라. 13 глава Деяния, 48 стих, все те, которые были приготовлены к спасению, уверовали. 26절 40절에 어떻게 에티오피아 내시하고 빌립이 만날 수가 있습니까? 8 глава с 26 по 40 стихе, как произошла встреча Эфиоплянина и 요 세 가지입니다. Филиппа. Вот эти три. 요 속에서 일어난 요걸 보고 전도라고 합니다. И когда вот эти три одновременно происходят, то есть на трех местах действия происходит действие, это есть проповедование. Поэтому мы можем, исходя из этого, сказать, проповедование – это чудо. 막 감격이죠. И поэтому, когда вы встречаете эти три места действия, это глубокое впечатление, которое остается в вас. 온 사람은 무너지지도 않고 떨어지지도 않죠. Люди, которые пришли в церковь через такие места действия, никогда не разрушатся и никогда не отпадут. 그걸 여러분들이 누릴 수 있는 게 전도면 다른 거는 따라오는 거죠. Если эти благословения проповедования, и вы будете ими наслаждаться, то все остальное само собой будет у вас. 베드로를 중심해가지고 중요한 전도 제자는 이 삼천 제자에 관한 맛을 제대로 한번 봐야 됩니다. Проповедующие ученики, несомненно, должны испытать вкус утверждения 3000 учеников. 정말 꿈 같은 얘기겠죠. Может быть, это нам покажется невозможным. 여러분 300명 전도 해보면 중간에 응답 다 받습니다. Но если вы будете проповедовать благую весть хотя бы 300 объектов, то, несомненно, испытаете вкус проповедования. 한 30명 정도 열매나요. И среди 300 услышавших благую весть, 30 человек окажутся плодовитыми проповедования. 남들을 하나님께 인도한다는 것은 사실은 어려운 거 아닙니다.
На самом деле ничего сложного нет, чтобы привести 30 человек за всю свою жизнь к Богу. 여기서 이제 120 성도가 모이니까 3천 제자가 모이라는 거죠. И, естественно, если тут утвердится 120 учеников, то получится 3000 учеников. 자, 이걸 하기 위해서 전도 제자가 중직자와 우리 집중훈련을 하는데 뭘 알아야 되겠냐? Поэтому проповедующие ученики и лидеры, что вы должны сделать для того, чтобы испытать этот вкус утверждения 3000 учеников? 시간표를 볼 줄 알아야 됩니다. Проповедующие ученики должны прежде всего видеть расписание проповедования. 첫째입니다. Во-первых, 복음을 아는 구원받은 자는 변하지 않는데 하나님이 생명 가진 자를 알고 계십니다. человек, который познал благую весть и получил спасение, он никогда не потеряет этого спасения, ибо он знает того, кто имеет жизнь. 우리는 뭐 예산인지 몰라도요. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 고백을 진짜라면 끝까지 하나님 알고 계신 분이야. Если мы искренне исповедовали Матфея 16, 13, 20, «Ты Христос, Сын Бога живого, Бог не оставит вас ни в коем случае». 예, 언제부터 이제 발견되기 시작하는 거 하니까 모세, 엘리야 필요 없구나 느끼셨을 때 그때부터 이제 서서 보이기 시작합니다. И когда у вас откроются глаза, тогда, когда вы поймете, что ни Моисей, ни Илия, Матфея 17, 1, 9, а только Иисус Христос. 그래서 가보면요, 전도운동을 해보면 이게 느껴집니다. И когда вы пойдете на места действия, будете вести движение проповедования, испытаете Матфея 28, 16, 20. Вы почувствуете то, что Бог пребывает вместе с учениками. 예, 요 사람에게만 준 메시지가 사도행전 1장 1절에 14절입니다. И такому человеку Бог дал послание Деяния 1:1-4. 그리스도 고백한 사람에게만 보여준 게 이거예요. Только те, которые исповедовали Христа, увидели это и испытали это. 그 언약 잡은 자에게 부활의 주님께서 И 나타나셨어요. те, которые ухватились за завет, воскресший Господь явился им и дал вот это послание Матфея 28, 16, 20. 사람들이 내려온 자리가 마가다라. И те люди, ученики, собравшиеся на Елеонской горе, спустились, собрались в улице Марка. 응답이 사도행전 2장입니다. И такие люди получили ответ Деяний 2 главы с 1 по 47 стихи. И этого достаточно. 그거 가지고 있으면 하나님은 두 번째 걸 너무나 세밀하게 알고 계십니다. Если вы получите такой ответ, то Бог, во-вторых, направит вас. 뭡니까? Что это? Он направит к тому, кто должен получить спасение. Бог все знает. 그 다음 또 있습니다. Более того, в-третьих, 그 중에서 제자 среди тех, которые должны наследовать спасение, есть ученики. 동시에 하나님 보고 있습니다. Бог одновременно видит вот эти три пункта. 전도 걱정할 필요 있어요, 없어요? Как вы думаете, нужно переживать за проповедование? Нет, конечно. Мы должны переживать за 이 другое. 속에 있지 않은 것을 조심해야 돼요. Будьте осторожны в том, чтобы не отпасть от этого благословения. 하나님 역사하시게 되죠. Если вы прибудете внутри этого благословения, Бог непременно произведет свое действие. Поэтому обязательно испытайте эти три вещи. 그래서 어떤 정도가 아니라 구원받을 자를 놓고 다 움직이시잖아요. Обычно Бог все движет, сосредоточен на тех, кто получил спасение и кто должен получить спасение. 에티오피아 내시를 건지기 위해서 하나님은 빌립을 만나게 하셨어요. Для спасения эфиоплянина Евнуха Бог дал встречу с Филиппом ему. 여러분이 이 축복을 알고 있으면 에티오피아 내시 같은 큰 인물을 만나도록 하기 위해서 여러분을 보내시겠죠. Если вы имеете это благословение, Бог непременно направит вас к такому же человеку, как этот Евнух из Эфиопии. 여러분을 가는 곳에 하나님은 또 보내시겠죠. Или же направит этого человека к вам, на то место, где вы находитесь. 그런데 믿음 없은 사람 보이는데 믿음이 있을수록 보입니다. У вас откроются на это глаза, если у вас есть вера. Если нет веры, конечно, тяжело увидеть это. Как такое может произойти? 바울을 꺾었잖아요. 9:15 Деяния, сокрушение Павла. 아니야 집으로 보냈다니. И таким образом Бог направляет Павла в дом Анании. 인생에 이거 한 번만 있어도 큰 일인데 이거 얼마나 큰 사역입니까? Достаточно в жизни однажды испытать это действие, это великое служение. 오늘부터 여러분은 하나님의 사람이라면 기도 시작하시고 전도는 걱정하지 마시라. Если вы Божьи люди, сегодняшнего дня начните молиться и перестаньте заботиться о проповедовании. 꼭 시작하셔야 됩니다. Несомненно, начните с этого. 여러분의 아침, 밤, 낮을 어떻게 보내시느냐가 답니다. Очень важно, как вы проводите утреннее время и ночное время. От этого зависит все остальное. 아침에 정말로 본주에 서지 말고 하나님 주시는 가장 중요한 이 말씀을 붙잡는 이 기도가 중요합니다. Утром, когда вы просыпаетесь, не занимайтесь иными делами, держите за Слово Божье, через которое Бог дает ответ.
Ничего сложного в этом нет. 불가능한 경우는 하나밖에 없습니다. Единственное, что не позволяет вам держаться за слово, 일어났을 때는 불가능. это то, что вы не можете проснуться. Не так ли? 일어났을 때는 불가능해요. Если вы не проснулись, значит это невозможно. Это значит, что вы уже оказались в небесном царстве. 일어나게 돼 있습니다. А если не так, то обязательно 바로 깊은 вы сможете ухватиться за слово и пребывать в глубокой молитве. 밤입니다. А в ночное время что вы должны делать? 힘을 얻고 치유해야 돼. Это время испытания, исцеления и обретения силы. 싹 나머지는 24시간은 응답으로 연결되는 겁니다. А все остальное время вы будете получать ответы. 24 часа будете получать ответы. Несомненно, все это произойдет. 쉬운 겁니다. 다 만나게 돼요. Это есть благодать, и все встречи, несомненно, произойдут. 가만히 있는데 Ничего делать не нужно. 코넬료 이탈리아 대대장입니다. Корнилия, он является итальянским военачальником. 구원 주시기로 작정된 자는 믿더라. 13 глава 48 стих. Те, которые приготовлены были к спасению, уверовали. 어마어마한 거죠. И то, что вы находитесь в этом расписании, это великое действие. 주께서 루디아의 마음을 여사 Господь открыл сердце Лидии, 16 глава 14 стих. 주께서 여십니다. 주께서 루디아의 마음을 여사. Сердце открывает Господь, и Господь, Он открыл двери сердца Лидии. 저는 요거만 누리고 있으면 요 세 개가 딱 맞게 돼 И 있습니다. если вы, будучи проповедующим учениками, будете наслаждаться тем, о чем я говорил в предисловии, то, несомненно, получите вот эти три ответа. 가서 모든 족속으로 제자를 삼아라. Затем Господь говорит, Матфея 28, 16, 20, идите и научите все народы. 19장 8절 10절에 보니까 제자를 따로 세웠다. Деяние 19, 8, 10, Он отдельно поставил учеников. 그 제자만 모인 게 로마 16장입니다. И эти ученики собрались в одном месте, Римлянам 16 глава. 그래서 무조건 오늘부터 전도 제자는 1위로 들어가세요. Поэтому, безусловно, проповедующие ученики войдите внутрь этого действия. 무시하니까. То есть начните молиться. 예를 들어서 조금 목사님들은 경우는요 일부러 조금 공기 좋은 데 가셔서 이렇게 보고서 기도하시면 건강부터 좋아져 버립니다. Если пасторы пойдут на то место, где свежий, хороший воздух, и будут молиться, держаться слова, несомненно, восстановится не только здоровье, но и обретете силы. 워낙 바쁘니까 그렇게 하지. 약간만 시간 되면 그렇게 하면 참 좋죠. А, конечно, если не хватает времени, то вы не можете выехать или выйти в такое место, но когда есть время. 전 제자 아무리 여러분이 오랫동안 메시지를 들었지만 아직까지 전도에 대한 이해가 제대로 안 됐다면 모든 것이 다 엉망이 될 거기 때문에 그 전도에 대한 집중에 대한 부분만 이야기하겠습니다. Сейчас мы поговорим о сосредоточенном обучении, 그 전도 집중과 정보 경당. о проповедовании и ответ завоевания. 자, 오늘 방금 이 두 가지 메시지를 들었는데요. 상당히 중요한 메시지입니다. Только что мы прослушали два послания, и это очень важные послания. 많은 사람들이 전도를 오해하고 있어요. Многие люди неправильно понимают проповедование. 내 열심을 하는 사람도 있고요. Кто-то усердствует. 자기 영적 문제를 채우기 위해서 나가서 그냥 하려는 사람도 있어요. Есть те люди, которые пытаются восполнить свою духовную проблему, они просто идут и хотят проповедовать. 그리고 나가서 막 전도집 뿌리기 전는 줄 알고 И 있어요. они идут и дают брошюрки проповедования. 전부 다 내 열심, 내가 어떤 내 중심으로 하려고 하지. Все основано на моем личном усердии, на вот все ориентир это я. 하나님이 하시는 전도를 잘 몰라요. Но не понимают Божье проповедование. 자, 제가 요즘에 이런 훈련을 시키는데요. В последнее время я обучаю следующим образом. 유 목사님께서 오늘 이 말씀하셨어요. Однажды пастору сказал это слово. 전도를 놓고 정식기도 하라. Молитесь в определенное время за проповедование. 그럼 하나님께서 역사하신다는 И 겁니다. Бог будет производить действия. 사도행전 전체를 보세요. Посмотрите на всю книгу Деяний. 사도행전은 성령의 행전입니다. Деяние это деяние Духа Святого. 전부 다 성령의 역사요 기도 응답들입니다. Это действие Святого Духа и ответы на молитву. 사도행전 제3장에 제9시 기도하는 시간에 기도하러 가다가 안전병이를 만났어요. В Деянии 9 главе час молитвы 9 пошли молиться и встретили хромого. 그 안전병이 돌아왔는데 그거 보고 5,000명이 회의로 돌아왔어요. Пришел хромой и через это покаялось 5000 человек. 사도행전 9장에 아나니아가 정식 기도하다가 바울을 만났어요. В Деяниях 9 главе Анания молился в определенное время и встретился с Павлом. 세계복음화 이루어졌죠. И свершилась всемирная евангелизация. 사도행전 10장에 고넬료와 베드로가 정식 기도했어요. В Деянии 10 глава Корнилий и Петр молились в определенное время. 그러다가 만났죠. И встретились. 로마복음화의 시작이에요. Начало евангелизации Рима. 사도행전 16장에 В
Деяние 16 глава. 기도하는 곳에 가다가 루디아를 만나요. Пошли там, где молятся, и встретили Лидию. 기도처를 찾아가다가 귀신 들린 여종을 만났어요. Пошли в молитвенный дом, и там встретили женщину, одержимую духом прорицания. 감옥에서 기도하다가 간수를 만났어요. Молились в темнице, встретили стража. 그 빌립보 교회가 세워져. И поставлена церковь Филиппа. 그 보세요. 전부 다 기도할 때 일어났던 일들이에요. Все произошло через молитву. 우리가 전도가 안 되는 게 아니에요. У нас не то, что не получается проповедовать. 기도를 놓치고 있는 거예요. Мы упускаем молитву. 정말 그리스도 안에서 복음 안에서 기도하고 있다면 Если мы молимся во Христе, в Евангелии, 모든 영적 문제 끝나요. все духовные проблемы решаются. 이 속에 전도도 들어있어요. И внутри этого есть и проповедование. 자, 주께서 루디아의 마음을 여사 바울의 말을 듣게 하셨죠. Господь отверз сердце Лидии, чтобы она услышала слова Павла. 그러면 전도 누가 하시는 И 겁니까? кто проповедовал? 성령께서 하시는 거죠. Дух Святый. 저 성령 인도 받기 위해서 13장에 기도했죠. Чтобы получить руководство Духа Святого, в Деянии 13 주의 главе они 성령께서 молились. 장소와 사람과 일을 다 따로 세우셨어요. Дух Святой отдельно отделил, он говорит, людей, место. 완벽한 성령의 작품이죠. Это совершенное произведение Духа Святого. 자, 그런데 우리는 내가 전도하려고 하고 있어요. Но мы хотим сами проповедовать. 내가 막 전도지 뿌려야 되는 줄 알고. Я должен раздавать брошюрки, 내가 проповедовать. 열심히 인간관계를 해야 Он должен усердствовать через отношения с людьми проповедовать. 그래서 전도에 대해서 오해를 깨셔야 돼요. Это нужно разбить неправильное понимание проповедования. 세상에 여러 가지 전도 방법들이 많이 나와요. В мире очень много методов проповедования. 한국에는요, 라이터 전도법이라고 돼 있어요. А в Корее даже есть метод проповедования зажигалка. 길 가는 사람들에게 라이터 불을 탁 떼요. Вот людям идут по дороге, и вот к ним вот подносят зажигалку и зажигают. 그러면서 또 왜 이러세요? И вот они говорят, ой, горячо, что вы делаете? 천국 지옥에 가면 계속 이렇게 평생 뜨거울 수 Они 있어요. говорят, если вы пойдете в ад, вы будете все время это испытывать. 일합니다. 이게 무슨 천도입니까? Это проповедование. 또 진돗개 전도라고 돼 있어요. И также есть 막 이렇게 개가 한번 탁 물면 안 놓잖아요. проповедовать вот собаки, бульдога. То есть укусил один раз, 물고 절대 놓지 마라. не упускай никогда, не отпускай. 하나님 시간표도 모르고 무슨 물건 놓지 말아요. Но если не знаешь, не видишь Божьего расписания, как можно не отпустить? 또뭐 고구마 전도법 이런 것도 있어요. Также есть проповедование картошки. 고구마 익었는지 우리가 막 찔러 보잖아요 이렇게. Мы пробуем, вот, сварилась ли картошка или нет. 사람을 자꾸 찔러 봐야 된다는 Мы 거예요. должны все время так задевать человека. 미치겠습니다 지금. С ума можно сойти. 청도에서 엉뚱하게 하고 있습니다. Очень большое непонимание отношения проповедования. 청동은 전도주의라고 상주고 막 TV에서 막그 상금 걸어놓고 하고. Вот есть такое, ну, когда мобилизуются все силы ради проповедования, и по телевидению показывают. 그러니까 안 될 수밖에 없네. И, конечно же, не получается. 하나님이 하신 전도를 찾아야 돼요. Нужно найти Божье проповедование. 지금 이제 한국에 집중신학원이 열렸죠. Сейчас в Корее открылся сосредоточенный колледж. 작년도 3명이 졸업했어요. В прошлом году 3 человека закончили. 이거는 들어갈 수는 있지만 함부로 못 나와요. Но туда поступить можно, а выпуститься оттуда нелегко. 졸업하려면 30명 영접시키고 3명을 교회에 데리고 와야 돼요. Для того, чтобы закончить вот этот колледж, нужно 30 человек привести к принятию, и чтобы 3 человека начали ходить в 자, церковь. 근데 작년도에 3명이 졸업했어요. В прошлом году закончили 3 человека. 올해 11명이 졸업했어요. В этом году 19. 근데 올해 제가 그 영상을 딱 봤는데요. Я видел видео, 그 중에 예원교회 분이 하나 계셨어요. был один человек из церкви Евор. 저는 그게 아주 인상 깊게 봤는데요. И это очень знакомый мне человек. 이분은 유치원 교사예요. Он это учитель детского сада. 뭐 몬테소리 뭐 이런 거 하시는 분이에요. Детского сада. 근데 이제 이분이 주로 맡은 거는 문제 아들, 절대 말 안 듣는 애들 이제 또 이렇게 관리하러 가는 사람이에요. Этот человек, она ответственна за проблемных детей, которых невозможно вот, 그 집집마다 집을 방문하면서 이렇게 애들 가르쳐요. контролировать, и она вот посещает дома людей и обучает на дому. 근데 어떤 집에 딱 갔어요. Я как-то пошел с ней, 그 동네에 문제 아들 딱 몇 명을 모아놨어요. и я увидел, что она собрала несколько проблемных детей. 자, 그래서 딱 가니까 애들이 막 선생님 하고 다 안기고 막 난리. И вот она, когда она приходит, и дети к ней бегут и говорят, учитель. 그리고 이제 막 끌어안고 같이 막 차도 마시고 과일도 먹고 하다가 Вот она с ними вместе там их обнимает, потом вместе с ними ест фрукты, пьет чай. 그래서 엄마들은 밖에서 기다리고 아이들 데리고 이제 방에 들어가는 거죠. А мамы на улице ждут, а она берет их в комнату 딱 공부를 시작을 하는데요. и начинает обучение. 갑자기 어떤 남자애가 상밑으로 막 들어가가지고 무섭다고 막 벌벌 떨어요. И один неожиданно, один ребенок, мальчик, полез под стол и говорит, страшно. 방금 여기까지 막 끌어안던 애가 Вот только что вот они все обнимались с ней, 갑자기 막 무섭다는 거예요. а неожиданно он говорит, мне страшно. 그 얘가 왜 이래? И я думаю, 아, 뭐 почему 빨리 случилось? 풀리면서. Он начал потеть. 그래서 이분이 집중이 됐다는 거예요. И потом начали молиться сосредоточенно. 그 갑자기 얘가 뭐라는 줄 알아요? И знаете, что он говорит? 기도하지 말라니까 나간다 했잖아. Он говорит, не молитесь, я же сказал, что я выйду. 얘가 하는 말이 아니에요.
Это не он говорит. 지금 이 안에 다른 영이 이야기하는 거예요. Это иной дух в нем говорит. 우리 깜짝 놀랐어요. И мы удивились. 내가 잘못 들었나? Может, мы неправильно услышали? 다시 딱 기도해야 돼요. Мы опять начали молиться. 영권을 사용해야 돼요. Использовать духовную 이 власть. 아이를 살릴 건데 그가 따라갔잖아. Силы тьмы, которые действуют в этом ребенке, отойдите прочь. 갑자기 얘가 기도하지 말랬잖아. 나간다 했잖아. И он опять повторяет, я же сказал, не молитесь, я выйду. 그리고 이분이 나와봐. 그랬어요. И потом она говорит, выйди. 애가 딱 나왔는데 눈이 확 돌아갔어요. И вот этот ребенок вышел из-под стола. 그래서 거기다 선포했어요. 나사렛 예수님을 따라가 이 아이를 괴롭히는 사단이랑 따라갔잖아. Вот она начала сокрушать имя Иисуса Христа в Назаре. 그래서 귀신이 확 따라갔어. И бес вышел. 애가 막 울면서 선생님 사랑해요 하고 И он со слезами говорит, учитель, я вас люблю. 방금까지 무섭다 했던 애가. То есть ребенок, который говорил, что он боится, 자 이러고 있는데 밖에서 제 엄마들이 다 들었어요. и мама все это слышали. 이게 무슨 소리지? Что это такое? 그 무슨 소리 무슨 엄마가 막 소리 지르고 하니까요. И что это за такое? Они кричат. 그래서 이제 엄마가 와가지고 선생님 방금 무슨 일이 있었어요? И вот мама подошла и говорит, что случилось? 그래서 다 설명했어요. Она начала объяснять. 자 이거 기분 на쁘게 생각하지 마라. Не считайте, не воспринимайте это как что-то неприятное. 이게 바로 너희 집안의 영적 문제고 이 아이에게 지금 차단이 다 Это ваша духовная проблема вашей семьи и вот это проблема от сатаны. 우리가 이 복음 모르면 너희 이렇게 계속 지배받는다. Если вы не знаете Евангелие, вы все время будете так. 그 이제 가족도 다 불러라. 빨리 영접해야 된다. Поэтому ваша вся семья должна принять Иисуса. 가족도 다 영접했어. И вся семья принимает Иисуса. 그러고 이제 옆에 그 문제 있는 애들 엄마는 다 데리고 왔어요. И потом привели всех матерей 자 전도하기 어렵습니까? с проблемными детьми. Трудно проповедовать. 우리가요 전철 딱 타고 여러분 행복하시면 힘들어요. Нам трудно вот так сесть в метро и говорить, счастливы ли вы, вот кричим на 그게 весь 힘들죠. вагон. Это трудно. 마트 가가지고 막 저도 예수 믿으세요. 이게 힘들죠. Вот где-нибудь в супермаркете вот так раздавать листовки и говорить, верьте в Иисуса. Вот это тяжело. 하나님이 열어주신 전도는 어렵지 않아요. А то, что Бог открывает, это не трудно. 개인에게 영적 문제가 와서 갈급해서 찾아오는데 다 말하는 거 어렵지 않아요. Если у человека духовная проблема, он жаждет, но он приходит к вам и говорит, дайте ответ, и вы даете, это не трудно. 그럼 최고의 전도는 뭘까요? И какое самое лучшее проповедование? 전도를 놓고 정식기도 하는 겁니다. Это молиться в определенное время. 하나님 내 지역을 살리게 해주세요. Бог, спаси мой дом, 하나님 내 직장을 살리게 해주세요. спаси мою работу, 하나님 내게 생명을 붙여주세요. дай мне жизнь. 이렇게 할 때 하나님 중요한 문들을 И 열어주시는 тогда Бог открывает важные двери. 전도를 한쪽 위에 정식기도 할 때 하나님 열어주시는 거예요. А когда вы молитесь в определенное время, Бог открывает двери. 전도를 놓고 정식기도 할 때 하나님은 사명자를 붙여주세요. Когда вы молитесь за проповедование в определенное время, Бог присоединяет предназначенных людей. 지금은 영적 문제처럼 보이지만 Сейчас кажется, что это духовная проблема. 지금은 뭐 불가능한 사람처럼 Сейчас 보이지만 кажется, что это невозможно. 그 사람이 답을 얻으면 사명자가 될 Но 거예요. если человек обретает ответ, он становится 그럼 предназначенным. 이 사람이 답을 얻으면 사람을 계속 데리고 와요. И если он получает ответ, он постоянно начинает приводить людей. 되어지는 전도란 말이에요. Это проповедование, которое получается. 그래서 어렵지 않아요. Это не трудно. 지금도 전도를 놓고 정식기도 하세요. Поэтому молитесь в определенное время за 여러분 проповедование. 마태복음 9장 35절부터 38절에 보면 Матфея 9 глава с 30 стиха. 희어져 추수할 것이 많도다. Господь говорит, что много урожая, 그때 예수님이 뭐라 했습니까? что урожай поспел. 추수할 주인에게 청하여 추수할 일꾼을 보내어 주소서 하라 그랬어요. Молитесь, господину жатвы, что он выслал делателей жатвы. 자, 그럼 여러분이 이 지역에 정말 추수할 게 많습니다. И вот здесь очень много жатвы. 이 우크라이나 땅에 죽어가는 사람 너무 В 많습니다. Украине много погибающих людей. 많은 사람이 음란에 죽어갑니다. И многие люди умирают 많은 사람이 마약에 из-за 죽어갑니다. наркотиков и из-за блуда. 하나님 내게 일꾼을 보내주세요. Бог присоедини работников, 이를 살릴 수 있는 내가 사명자를 붙여주세요. присоедини предназначенные для того, чтобы спасать их. 그때 하나님 누굴 И 붙여주겠어요? тогда кого Бог присоединит? 그때 하나님 중요한 사명을 딱 붙이시는 거예요. Важных предназначенных. 분명히 예수님 말했잖아요. 추수한 주인에게 책을 일꾼 보내주세요. 하라며요. Ведь Иисус говорит, молитесь господину жатвы. 그게 전도입니다. Это проповедование. 이제 전도를 놓고 정식기도 하는 최고의 기도를 회복하는 기도를 통한 전도를 회복하신 거예요. И поэтому восстановите истинное проповедование через молитву. 자, 이 보세요. Посмотрите, 자, 전도 이렇게 보시면, 자, 전도란 뭐며 왜 전도해야 됩니까, 우리? что такое проповедование и для чего нужно проповедовать. 자, 그러면 왜 사람들이 자꾸 문제가 오는 것일까요? И почему к людям постоянно приходят проблемы. 자, 인간이 절대 해결하지 못하는 세 가지 문제가 있어요. Три проблемы, которые человек решить не может. 첫 번째가 바로 원죄 문제. Первое – это первородный грех. 하나님을 모르는 죄. Это грех незнания Бога. 이 내가 지은 죄가 아니에요. Этот грех совершил не я. 그러니까 내가 해결도 못해요. И я не могу его решить. 정말 하나님 모르는 죄 때문에 하나님을 따라 실천할 만한 길이 없어요. Нет пути, чтобы встретиться с Богом.
또 뿐만 아니라 사람들 운명에 묶여 И 있어요. также люди 나ходятся в судьбе. 자기 운명 자기가 해결하지 못해요. Они не могут сами решить проблему своей судьбы. 뿐만 아니라 영적 문제 잡혀 있어요. И также есть духовная проблема. 자, 사람들 이렇게 묶여 있는데 어떻게 빠져나오겠습니까? Вот так связаны люди, как они могут освободиться? 빠져나올 수 있는 길이 없어요. Нет пути, чтобы освободиться. 자기도 모르게 계속 어려움 당해요. И они сами испытывают трудности. 집안에 계속 문제가 터져요. И в семье постоянно возникают проблемы. 해결책이 없어요. Нет разрешения. 저 사람들이 이렇게 있다니까요. И вот так живут люди. 자, 여기서 빠져나오는 길이 복음이에요. И путь, чтобы освободиться от этого, это Евангелие. 그걸 말해주는 게 전도예요. И если мы об этом говорим, это проповедование. 전도 어렵습니까? Трудно проповедовать? 이건 해야 됩니까? 말아야 됩니까? Нужно это делать или нет? 당연히 해야 되는 겁니다. Это, естественно, нужно делать. 자, 제가 버스 정류장에서 버스를 기다리고 있었어요. Я на остановке ждал автобус. 거기서 버스 세 곳을 딱 타면 우리 교회로 가는 거예요. И вот через три остановки нужно проехать, и можно доехать до церкви. 그래서 딱 제가 기다리고 있었는데요. Я ждал автобус. 어떤 할머니가 왔어요. Подошла одна бабушка. 머리에 무거운 짐을 들고 이렇게 왔어요. И вот у нее на голове вот большой такой груз. 자, 여기 어디 가려면 금천구청역을 가려면 어디 가야 돼요? И она спрашивает меня, как вот добраться до этого места. 또 이거 제가 가는 거하고 똑같은 거예요. А она едет туда же, куда я еду. 5번 버스를 타고 세 곳을 가면 되는데? Я говорю, вот вам нужно садиться на 5-й автобус и проехать 3 나는 остановки. 답을 알고 있었어요. Я знал ответ. 근데 이제 옆에 있는 아저씨가 잘못 길을 가르쳐 줬어요. А мужчина передо мной, он показал неправильный путь ей. 할머니 육교를 건너서 저 길을 건너가지고 17번 타고 5코스 위로 올라가세요. Этот мужчина говорит, вам нужно перейти дорогу, сесть на 6-й автобус и проехать 5 остановок в другую сторону. 그거 완전 반대 길이에요. Вот это совершенно противоположный путь. 그렇게 가면 안 돼요. Туда нельзя идти. 그럼 할머니 엄청 고생할 거예요. Бабушка будет очень сильно мучиться. 그럼 내가 막 화를 냈어요. Я разозлился. 아저씨 길도 모르면서 엉뚱하게 가르치면 Я 어떡해요. говорю, вы не знаете путей, вы учите. 할머니 고생하게. Чтобы бабушка мучилась. 할머니 저 따라오세요. Я говорю, бабушка, идемте со 저하고 мной. 똑같이 가면 됩니다. Едьте со мной. 제가 타는 버스 타고 그대로 내리시면 됩니다. Вы садитесь на тот автобус, куда я 하고 제가 сяду. 길을 도와드렸어요. Выйдем вместе на остановке. Я не помог. 자, 만약에 내가 그 상황에 아이고 할매 좀 고생하겠네. 고생 좀 해봐라. 가만히 있으면 Если бы я просто стоял и говорил, ой, бабушка будет мучиться, 그럼 난 나쁜 놈이에요. я плохой. 그죠? Правильно? 그거 말 안 해줘야 돼요. Я не должен ей сказать. 당연히 Я 말해줘야죠. должен, естественно, 엉뚱한 길로 сказать. 가는데 지금 Она сейчас идет неправильным путем. 할머니 고생하는 게 보이는데 Я вижу, как бабушка будет 말 안 мучиться. 하겠어요? Разве я не буду говорить? 그때 막 말을 하는데 내 성격이 너무 내성적이었어. Или тогда я бы сказал, ой, нужно было сказать, но у меня такой характер, я же интроверт. 그러고 있을까요? Так я должен говорить? 우리가 인생의 답을 말해줘야 되는데 아, 성격이 너무 내성적이라서 나 말하지 Мы 못해. должны дать ответ жизненный, а мы говорим, ой, мы интроверты, мы такие скромные. 그러고 있을까요? Так будем говорить? 그 문제가 보이면 뭐 내성적이고 뭐가 없다니까요. И когда вы видите проблемы, тогда нет ни интроверта, ни 우리는 문제를 알고 있고 해답을 알고 있는 거예요. знаем ответ, мы знаем решение. 해야 될까 말아야 될까 아니야 할 수밖에 없는 Мы 거예요. не то, что можем и не можем, мы обязаны это делать. 그럼 이상 멸망에로 가는데 보이는데요. И мы видим, как этот человек идет по пути погибели. 그 길을 말해주는 게 전도고 그게 복음이에요. И проповедование это, если мы говорим этим людям, это 전도도 어려운 게 아니에요. это проповедование это не трудно. 마땅히 해야 될 것이고 우리가 누리는 축복이에요. То, что надо делать, мы это делаем. Это благословение, которое мы 자, 우리 наслаждаемся. 방금 전도에 대해서 두 가지 메시지를 들었어요. 그죠? Мы слушали два послания только что о 자, проповедовании. 첫 번째 메시지, 짧은 메시지 뭐였습니까? Первое послание, 자, 전도는 뭐냐? что такое проповедование? 하나님이 원하시는 전도자가 있다. Есть благовестник, угодный для Бога. 두 번째 뭐였죠? Второе, 하나님이 준비하신 현장이 있다. есть место действия, которое Бог приготовил. 세 번째 뭐죠? 하나님이 예비하신 택하신 백성이 있다. И третий, есть народ, избранный Богом. 요 세 가지가 딱 만나는 게 전도예요. И вот встреча вот этих соединений, вот этих трех, это проповедование. 그래서 아까 목사님이 전도를 그런 면에서 볼 때 전도는 기적이다. И поэтому пастор только что говорил, что с этой точки зрения смотреть на проповедование, то это чудо. 자, 그러면 여러분을 통해서 이때까지 전도가 되어졌단 말이에요. И то, что до этого момента через вас проповедование получалось, 여러분이 기적 속을 걸어가고 있었단 말이에요. означает, что вы шли по пути этого чуда. 그래서 전도의 축복을 누릴 때 최고로 임마누엘 누리는 И 거예요. поэтому, когда вы наслаждаетесь благословением проповедования, вы лучше всех наслаждаетесь Иммануилом. 여러분을 통해 생명이 살아날 때 И когда через вас оживают жизни людей, 그걸 마음에 딱 생각하면요. вы думаете об этом. 야, 하나님 살아계시면 나와 함께 И вы 계시구나. убеждаете, что Бог живой, и Он с вами находится. 이렇게 최고 임마누엘 누리는 거예요. Это самое лучшее наслаждение Иммануила. 왜냐 이게 내가 한 게 아니거든요. Потому что это не вы делаете. 내가 열심히 말해서 그런 Не 겁니까? потому что мы усердно что-то 내가 막 사람을 говорим. 설득해서 된 Не 겁니까? потому что мы убеждали людей. 아니에요. 하나님이 이 세계를 딱 만들게 하신 거예요. Нет, Бог воссоединил вот эти три воедино. 그죠? 하나님의 시간표에 요 만남을 딱 주신 거죠.
То есть в определенное Божье расписание дал эту встречу. 자, 사도행전 9장에 아나니아를 하나님 미리 준비했어요. В Деянии 9 главе Бог заранее подготовил Ананию. 거기에 정치기도 하고 있었단 말이죠. И там он молился в определенное время. 거기 누가 지나갔습니까? Кто проходил мимо? 바울이 지나갔어요. Павел. 하나님이 딱 담에색에서 딱 뒤집었어요. И Бог в Дамаске его переворачивает. 그리고 바나바를 붙여서 제자훈련 Потом 시켰어요. присоединяет Варнаву и обучает его как ученика. 그리고 이제 팀을 딱 만들어 세계 선교를 팀을 딱 Потом 구성했어요. создается команда и ради всего мира. 하나님이 원하신 전도를 딱 만들어가는 거 보세요. Посмотрите, как Бог совершает проповедование угодное для себя. 바울이 로마 시민권을 가졌고 Павел имел римское гражданство. 가말리엘 문화생에서 배웠고 Он учился у Гамалиила. 또 최고의 이 뭡니까 바리새인 중에 바리새인이었어요. Он был фарисеем из всех фарисеев. 이 모든 걸 준비해서 전도를 위해 딱 준비하신 거죠. И он все подготовил для проповедования. 하나님이 원하신 전도자를 딱 준비해놓은. Угодный Богу благовестник. 근데 모든 것을 가진 바울이 복음만 몰랐어요. Но Павел имел все, кроме Евангелия. 그 똑똑한 지식 때문에 그리스도만 몰랐어요. Из-за этих знаний он не знал Христа. 그래 그리스도를 딱 발견할 때, 야 이게 가장 무성한 И 지식이구나. когда он увидел Христа, он понял, что это самое превосходное познание. 내가 이것 때문에 그리스도를 몰랐기 때문에 내가 배설물로 여긴다. Я не знал Христа из-за этого всего, поэтому я все это почитаю. 하나님 원하신 전도를 딱 준비했죠. И Бог приготовил угодного благовестника. 이와 같이 여러분을 우크라이나 복음을 위해 준비하고 계신 И 거예요. подобно этому Бог готовит вас ради евангелизации Украины. 그죠? 아멘? 아멘. 그래서 하나님 원하신 전도자를 준비하고 계신 거예요. Бог готовит благовестников угодных ему. 여러분 모세를 생각해 보세요. Вот подумайте о Моисее. 모세 인생이 40 딱 3등분이에요. Жизнь Моисея делится на 3 части. 40, 40, 40 лет. 그죠? 뭐 39세, 37세도 아니고 딱딱 이렇게 Не 잘라놨어요. 39 и не 37, а 40. 일부러 우리 후대들이 보기 좋게 그렇게 탁 만들어 놓은 Это 거예요. специально, чтобы было нам легко воспринимать. 자, 첫 번째 40년에는 왕궁에서 최고의 학문을 배웠죠. Он в царском дворце изучал самую лучшую науку. 그때 건축술을 배웠어요. Тогда он обучал строительству, 그때 리더십을 배웠어요. учился лидерским 그게 나중에 качествам. 다 그 성막 짓고 이스라엘 백성도 광야에 이끌어가는데 다 쓰임 받아요. И потом он все это применял, когда он строил скинию, когда он вел за собой израильский народ. 자, 두 번째 40년에는 하나님만 바라보고 있는 Вторая часть жизни, 40 лет, он уповал на Бога. 우리가 집중훈련 하듯이 모세는 40년 집중을 Как мы 했어요. сосредоточенно обучаемся, Моисей обучался 40 лет. 그죠? Правильно? 이제 그때 이제 광야의 길을 다 배웠어요. Он тогда научился, увидел все пути в пустыне. 자, 그리고 80살에 호렙산에서 하나님 부르세요. 80 лет Бог призывает его на горе Хариб. 자, 그러면서 이때 딱 호렙산에서 하나님 능력을 체험하는 И на 순간 горе Хариб он испытывает Божью силу. 하나님의 음성을 듣는 순간 Он слышит Божий голос. 자기의 앞뒤가 뻥 뚫리는 시간이에요. Это время, когда полностью вот это приходит к нему 이래서 озарение. 내가 과거에 이런 일을 경험했구나. То есть поэтому он понимает, поэтому все это в прошлом он 아, 그럼 испытывал. 앞으로 어떻게 40년을 살아야 И 되겠구나. как я должен прожить следующие 40 лет. 그걸 가지고 앞으로 사명의 40년을 살게 И 됐어요. он, взяв это предназначение, проживает следующие 하나님이 모세를 완벽하게 준비하셨죠. Бог совершенстве подготовил Моисея. 자, 모세가 죽을 상황이 많았어요. У Моисея очень много было смертельных опасностей. 왕이 뭐라고 명령 내렸냐? Как повелел фараон? 남자애가 태어나면 무조건 죽이라고 했어요. Когда рождаются мальчики, их убивать. 그러면 산파들이 남자가 죽여야지. И когда повивальные бабки увидели, что это мужчина, они должны были убить его. 근데 딱 보는데 이 여자가 하나님이 두려워서 못 건드려요. Но они увидели, они боялись Бога, и они не могли ничего с ним 그래서 сделать. 살려줬다고요. Поэтому они спасли его. 왕한테 가서 оставили живым. 거짓말했어요. И они обманули царя. 이 여자가 너무 건강해가지고 애를 낳아서 안고 있는 걸 내가 죽일 수 없어. Они обманули царя и говорили, что вот эти женщины настолько здоровы, что когда мы приходим, они уже рождают детей. 자, 그런데 이제 이 도저히 숨기다가 애가 막 너무 크게 울어가지고 이제 숨길 수 없게 И 됐어. вот она скрывала, мать Моисея, и больше уже не могла скрывать, потому что он вырос. 갈대 상자에 딱 나가지고 나이가 끼워놨죠. И она поместила его в корзинку и по реке Нил пустила. 만약에 공주가 게을러가지고 한 일주일 동안 목욕을 안 놨다. Если бы принцесса была ленивой, и она не купалась еще неделю, 그러면 어떻게 돼요? что бы произошло? 죽겠죠. И он бы умер. 그죠? 근데 하나님이 적절한 시간표에 공주의 Но 몸을 Бог в 그저렇게 하사. определенное время сделал так, чтобы принцессе захотелось искупаться. 그래 공주는 딱 목욕을 나왔어요. И поэтому она вышла искупаться. 딱 보니까 울고 있는 И 거예요. как раз она видит ребенка. 이게 누구지? Кто это? 우리 아버지 죽이는데 이게 우리 애들이 Он 살려놨네. сказал убить всех, а он живой. 이게 누가 살려놨어요? 그래서 탁 뒤집으면 죽 끝나는 거 아닙니까? Кто его оставил живых? Взяла, перевернула корзинку и все. Моисея бы не было. 우리 아버지 죽이는데 누가 살렸어요? 뭐 죽 Папа 보잖아요. сказал всех убить. Перевернула бы корзинку и убила. 근데 공주의 마음에
처녀인 공주 마음에 왜 아기를 키우고 싶었을까요? Почему же она хотела воспитать ребенка? 그것도 남의 민족 아이를 И плюс еще из другого народа. 하나님이 그 마음을 주셨죠. Бог дал ей такое сердце. 그래서 다 키우려고 하는데 И она хотела его воспитать. 젖이 나오질 않아요. Но нет у него молока. 그 누나가 딱 있다고 혹시 여보가 필요하세요? И тут сестра как раз говорит, вам нужна кормилица? 그래서 엄마를 딱 붙여줬잖아요. И присоединяет маму свою. 그 남들 애를 다치기는 자기는 왕궁에서 호화스러운 곳에서 살해받아가면서 애 키우잖아요. И представьте, у всех дети умерли, а у этой женщины, матери Моисея, она растит своего сына во дворце, плюс еще за это деньги получает. 그래가지고 번역이 전달되잖아요. И передает завет. 유대인들은요 모계혈통이에요. Иудеи. 모계혈통이 뭐냐? 아빠가 외국인이어도 엄마가 유대인이면 유대인이에요. То есть у них условие через мать. Через мать. Если же отец даже иностранец, а мать иудейка, то передается через маму. 왜냐면 엄마에게서 언약이 전달돼요. Потому что завет через маму передается. 엄마가 모든 교육을 하기 И 때문에. мама обучает ребенка. 그래서 엄마가 왕궁에서 아이에게 언약을 전달해요. Поэтому она во дворце передала завет Моисею. 출애굽의 주역을 하나님 준비시키는 А Бог готовит его как героя совершения исхода. 이게 하나님 원하시는 Вот 전도서예요. это проповедование угодное для Бога. 여러분이 과거에 어떤 아픔이 있었는지 모르겠지만 Я не знаю, какая боль у вас была в прошлом, 어떻게 여러분이 복음 받게 된지 и не 모르겠지만 знаю, как вы приняли Евангелие. 하나님의 절대적인 계획 가운데 하나님 이 복음 받게 하시려고 이렇게 인도하신 Но у 거예요. Бога был абсолютный план, чтобы вы приняли Евангелие. 그리고 지금까지 훈련받았어요. И вы до сего времени получали воспитание. 지금까지도 준비하셨지만 앞으로도 여러분 하나님 원하시는 전도자로 준비하실 거예요. И по сей день вы готовитесь, и в будущем Бог будет готовить вас, чтобы вы были угодными Ему. 아멘. 제가 딱 봤을 때요, 이 뭐 이렇게 현지인만 모여가지고 딱 훈련하는 거 처음이에요. Я в первый раз вижу, чтобы вот так только местные собирались жители и получали обучение. 제가 전 세계 다 가봐도요, Я был по всему миру. 전부 다 한국 사람 다 가든지 한국인지 현지인들 많은데 Все 없어요. сидят корейцы только там. Да, какой-то 이게 왜 있는 겁니까? местных нет. 이 복음이 전혀 이 뭡니까 문화가 다르고 민족이 다른데 여기에 접근된다는 이건 기적이에요. Но это чудо, что разная культура, разные народы, и сюда передается Евангелие. 지금 제가 아침부터 메시지 전하면서 자꾸 이렇게 머리 죽게 서요. И вот сейчас я с самого утра проповедую Евангелие, но у меня вот так волосы бегом встают. 어떻게 이런 현장에 내가 있을 수 있냐? Как я могу вот на таком месте действия находиться? 하나님 원하신 전도자로 우크라이나 복음을 위해서 러시아 복음을 위해서 여러분을 준비하신 겁니다. Бог готовит вас ради евангелизации Украины и России. 자, 뿐만 아니라 이제 두 번째로 이제 하나님이 준비하신 현장이 있어요. И не только это, есть второе, это место. 자, 안전병이 하나 일어났는데 5,000명이 돌아왔죠. Один хромой поднялся, вернулось к Богу 5000. 하나님 어마어마한 5,000명의 그 잠재력력 있는 현장을 준비해놨다는 거예요. Бог подготовил это место действия для 5000. 이건 베드로의 능력이 아니에요. Это не сила Петра. 얘를 쪼매나는 우리 아기가 지나가서 나사렛 예수 일어나 걸어라 그런 일어났을 거예요. Когда если маленький ребенок прошел и сказал имени Иисуса Христа Назарет, встань, ходи, хромой бы встал. 왜냐하면 이거는 하나님 준비하신 Потому 현장이에요. что это Божья подготовка. 자, 세 번째로 하나님이 예비한 택한 백성이에요. Третье, это избранный народ. 자, 여기 지금 이디오피아 내시 같은 사람. Вот такой, как евнух Ефиоплянин. 그리고 이 뭡니까? 영생학대로 작정된 자. И предуставленный к вечной жизни. 하나님 준비하신 거예요. Это Божья подготовка. 딱 하나 만났는데 이게 딱 동시에 만나면서 전도되는 거예요. Вот воссоединение этих трех воедино в одно и то же время. Вот 제가 здесь 웃긴 이야기 하나 проповедование. 해드릴게요. Я вот расскажу 저는 낚시를 잘 못해요. одну историю. Вот я плохо рыбачу, 근데 용서 맨날 낚시 이야기하잖아요. но пастырь все время говорит о рыбалке. 그래서 내가 나도 낚시 한번 해보자. Я тоже решил заняться рыбалкой. 그 낚시 잘하는 분한테 저도 데려가라고 했어요. Я попросил одного рыбака, чтобы он взял. 그래서 작년도에 집회할 때 낚시를 하러 저 바닷가에 갔어요. И в прошлом году на конференции мы поехали 그러니까 이분이 미끼도 걸어주고 다 던져줬어요. на рыбалку, и он так надел наживку и бросил удочку. 딱 잡고 있으라는 거예요. И говорит, и держи. 1시간 동안 잡고 있었는데 아무 포기 안 잡혀요. Я держу вот так час, стою и ничего не клюет. 하다가 이분이 아직도 못 잡았네요. А он говорит, ты еще не поймал? 그래서 아무 움직임이 없으니까. Нет. 그러면 이렇게 감을 해요. Он говорит, ну вытащи давай. 딴 데로 옮기세요. И в другое место закинь. 여기가 포인트가 아닌 것 같아요. Наверное, здесь не место, где рыбы будут. 오른쪽에 감았어요 이렇게. Я вот так начал тянуть. 고기가 안 잡혔으니까 쑥 잘 감기겠죠. И, ну, так как нет рыбы, поэтому я тянул легко. 한참 보다가 탁 걸렸어요. Я вот так тяну, а потом об что-то задел. 뭐 잘 안 돼요. 이랬더니 И говорю, что-то не идет дальше. 아 이분이 뭐 바위에 걸렸나 보다. Наверное, о камень. 내가 해줄게. Давай я. 그것도 하다 보면 바위에 걸린 게 아니고 고기 잡은 것 같아요. 고기 잡았다는 거예요. И говорит, это рыба клюнула. 그러면서 하더니 내 보고 잡아보래. А потом дал мне удочку. 그래서 진짜 고기 잡았다. О, да, это рыба. 가고 보니까 광어라는 고기가 잡혔어요. Начал тянуть и поймал рыбу. 그 이만한 고기가 딱 잡힌 거예요. Вот такую рыбу.
그, 와, 내가 고기 잡았다. Я обрадовался и говорю, о, рыба. 근데 어떻게 된지 아세요? И что произошло? 고기가 입에 물린 게 아니고요. И рыба была поймана не за 고기를 먹다가 잡힌 게 아니고요. 이 고기가 바닥에 딱 이렇게 있었어요. Вот рыба была вот так на дне. 근데 내가 И 감았잖아요. когда я тянул, 이 바닥에 쑥 올 거 아니에요. и вот крючок вот так 그 바닥에 등에 탁 잡았어. полз 그래가지고 고기가 탁 갔다 오니까 등에 잡혔어요. и поймал вот так за хребет. 그러니까 이게 끌어오다가 그 작은 조그만한 그 침이 고기 등을 탁 잡은 Вот 거예요. этот маленький крючок вот так впился в хребет рыбы. 이런 일이 있겠습니까? Разве может быть такое? 기세가 아닙니까? Это чудо. 그 넓은 바다에 Такое большое море, 그냥 하나님 그 추에 하나에 маленький крючок. 어떻게 등이 탁 잡힙니까? Как он может поймать рыбу? 그 고기도 진짜 재수 없죠. Ну и это как бы неудобно перед 이렇게 рыбой. 있는데 자기 Она ничего не делает. И они ее поймали. 그러니까 그거예요. Потом она так парашит. 그 보세요. 이게 이제 어떻게 이런 일이 벌어집니까? Как такое может произойти? 기세가 아닙니까? Это разве не чудо? 제가 왜 이 말합니까? Почему я об этом говорю? 그보다 더 기적이 이거라니까요. Но большее чудо вот это. 어떻게 이 세 가지 딱 만납니까? Как может быть такое? 이건 창세전부터 하나님 준비하시기 딱 세 가지 만나. Это подготовка Божья подготовка до сотворения мира. 이게 전도라니까요. Вот это проповедование. 자, 제가 작년도에 중국을 갔다 왔어요. В прошлом году я был в Китае. 자, 중국 갔다가 오는데 우리 세 명이 같이 일행이 오는데요. И вот когда мы возвращались, нас было 딱 трое. 비행기를 타니까 어떤 사람이 이렇게 돋보기 같은 거 펴가지고 다 성경을 읽고 있어요. А в самолете один человек вот взял лупу и читает Библию. 그 딱 보니까 장로님 같이 생겼더라고요. Я смотрю, он выглядит как пресвитер. 그래서 우리 그 권사님이 가서 안녕하세요, 장로님이세요? И вот одна старшая деканица подошла и говорит: здравствуйте, вы пресвитер? 그래서 나 불신자라. Он говорит: я неверующий. 나 불신자예요. 이러는 거. Он говорит: я неверующий. 불신자들 성경을 읽으세요? А вы неверующие читаете Библию? 뭐 성경을 좀 이게 올해 목표가 성경 일독하는 거예요. И он говорит: у меня цель в этом году перечитать Библию. 그래서 불신자인데 어떻게 성경을 읽지? И она думает: как это неверующие читают 근데 Библию? 뭐를 읽고 있는지 아세요? Вы знаете, что он читал? 고린도전서 13장 1 Коринфянам 13 глава. 믿음, 소망, 사랑 그 중에 제일은 사랑이라 이거 읽고 Он 있어요. читал: вера, надежда, любовь, и любовь из них больше. 근데 놀랍게도요. 그 주간 주일 일곱 메시지 우리 일곱 메시지가 고린도전서 13장이에요. Но удивительно, что первое служение и проповедь пастора Рыбмацу называлась, опиралась на 1 Коринфянам 13 главу. 그 믿음, 소망, 사랑 그 중에 제일은 사랑인데 그 사랑이 그리스도의 사랑이라고. То, что вера, любовь, вера, надежда, любовь и любовь больше, и Так, любовь 그 메시지였어요. Христа. 그래서 우리 너무 깜짝 И мы 놀라가지고 удивились. 이번 주 우리 메시지라고. Это, и мы начали говорить, что в воскресенье мы слушали проповедь. 그 사랑이 뭔 사랑인지 아냐고. Писание. 그 사랑이 무슨 사랑인지 아세요? Знаете, что это за любовь? 저는 모르는데. Он говорит: я не 바로 знаю. 그게 그리스도의 사랑이다. Это любовь Христа. 당신이 그리스도를 만나야 되겠다. Вы должны встретиться со 그래서 Христом. 예수 영접했어요. Он принял Иисуса Христа. 또 어떻게 이렇게 만납니까? Как мы могли так встретиться? 자, 이디오피아 넷이 있죠. Евнух Ефиоплянин. 자, 메시아에 대한 글을 읽고 와요. Он читает о Мессии, 근데 빌립이 딱 가서 물었어요. и Филипп его спрашивает: 네가 이런 걸 깨닫느냐? понимаешь ли, что читаешь? 한 이 사람이 가르쳐준 사람이 없었는데 어떻게 깨닫게 되냐? Этот человек говорит: никто меня не учит, как я могу понять? 그러니까 내가 가르쳐줄까? И Филипп говорит: может, я 그리고 тебя 성경을 딱 научу? 가르쳐가지고 Там 그 주인공이 그리스도라는 걸 가르쳤어. учит, что героем этой истории является Христос. 이런 일이 벌어진 거예요. Вот такое произошло. 어떻게 우리 주일 일부 메시지를 읽고 있어요? Как он может читать вот проповедь и место из Писания, вот, на котором основана 어떻게 그 사람 내 옆에 앉아 있어요? недели? Как он может сесть рядом 하나님의 с 완벽한 нами? 작품이죠. Это 그죠? совершенное произведение Бога. 요 세 가지가 만나는 게 전도예요. Вот соединение этих трех вещей есть проповедование. 자, 내가 뭐 저도 열심히 해야 되니까? Должен ли я прилагать усердие к проповедованию? Ани요. Нет. 그죠? Правильно? 어떻게 내가 힘 빼야 될지도 몰라요. Может быть, с одной стороны, мне нужно просто не проявлять свое усердие. 영국사에 한번 그러셨어요. Пастор Иконсуар сказал: 왜 잘 안 되느냐? почему не получается? 내가 너무 부족해서 안 되는 게 Не 아니고 потому, что у меня недостатки, 내가 너무 빨빨 살아있어 안 되는 거예요. потому что я все время тороплюсь, 그죠? 왜냐면 내 경험이 너무 많고 потому что у меня большой опыт, 내 불신앙이 너무 많고 много неверия, 내 생각이 너무 많았어요. много моих мыслей, 그게 안 되는 거예요. поэтому не получается. 차라리 이 컵에 물로만 100% 충분해야 되는데 Вот, например, эту чашку нужно наполнить водой, 그 컵에 콜라가 차 있다. но там чуть-чуть колы есть. 그럼 어떻게 될까요? И что происходит? 빨리 콜라를 버려야죠. Нужно быстро вылить эту 그 колу 물로만 가득 и 채워야죠. наполнить водой.
마찬가지입니다. Вот подобно этому. 성령으로만 충분하면 되는데 Нужно наполниться Святым Духом. 내 경험, 내 지식이 너무 많아요. Но много моего опыта, моих знаний. 그거 빨리 버려버려야지. Нужно их быстро выбросить. 그 성령으로만 말씀만 따라가면 돼요. И наполниться Словом, и следовать за Духом 그게 Святым. 전도입니다. Это проповедование. 자, 두 번째 보시죠. Второе посмотрите. 자, 아까 두 번째 봤던 메시지죠. Это второе послание, то, что мы 전도에 смотрели. 시간표가 있어요. Есть расписание в отношении 하나님이 проповедования. 동시에 세 가지를 딱 보고 계세요. Бог одновременно смотрит на эти три. 자, 첫 번째 하나님이 생명 가진 자를 보고 계세요. Первое, Бог смотрит на людей, имеющих жизнь. 자, 생명 가진 자가 누구죠? Кто имеет жизнь? 생명 가진 자 누굴까요? Кто имеет жизнь? 그죠? 나, 그죠? 야. 여러분, 그죠? Мы. 자, 생명 가진 자가 나예요. Я имею жизнь. 또 어디 생명 안 가진 사람처럼 딴 데 쳐다보고 Что вы смотрите на соседа своего, как будто у вас нет жизни? 그죠? 생명 가진 자, 그죠? 자, 두 번째 누구죠? Второе, 구원 얻을 자를 보고 계세요. на тех, кто должен получить спасение. 자, 세 번째 누굴 보고 계시죠? Третье, 제자를 보고 계세요. смотрит на ученика. 하나님이 동시에 세 개를 딱 보고 계세요. Одновременно смотрит на три категории людей. 그죠? 자, 쉽게 말하면요. 이 우크라이나 땅에 2번, 3번이 있을까 없을까요? А в Украине есть вот категория вторая, третья. 우리 우크라이나 땅에 구원 얻을 자 있을까 없을까요? Есть, которые должны получить спасение. 우크라이나 땅에 제자 있을까 없을까요? Есть ученики. 있죠? Есть. 자, 이걸 누구에게 갖다 붙일까요? Кому присоединяет Бог это? 막 이상한데 막 신비주의한테 갖다 붙일까요? Тем, кто мистицизмом занимается, странные 와, 몰라, 이런 붙일까요? и иными языками так говорят. 그래도 붙이면 안 돼요. Туда нельзя присоединиться. 진짜 제자에게 붙여야죠. 그죠? 생명의 제자에 붙여야죠. Истинным ученикам должен быть. 오직 그리스도 말한 자에 붙여야겠죠. Тем, кто говорит только Христа. 야, 이걸 누구에게 붙일까? Кому присоединить этих? 여기 새생명교회가 있네. О, есть церковь «Новая жизнь». 여기 저 목사님이 있네. Есть вот пастор. 서장 목사님이 있네. Пастор Александр. 원래가 목사님이 있네. Пастор Олег. 딱 붙여야겠다. К ним я 여기 딱 присоединю. 붙이는 거예요. Присоединяю. 그죠? 분명히 2번, 3번이 있는데 Есть второй, третий. 어떤 1번에게 붙일까? Но к какой первой категории он присоединит? 이게 하나님의 관심이에요. Это Божие внимание. 그죠? 자, 그래서 우리의 시선을 하나님의 시선에 맞추고 싶네요. Поэтому надо, чтобы наши взгляды совпадали с Божьими взглядами. 시선이라는 것은 관심이에요. Взгляд это означает интерес. 내가 관심을 딴 데 갖고 있으면 절대 안 보여요. Если я заинтересован в чем-то другом, то я этого не вижу. 하나님의 소원을 맞추면 딱 보여요. Когда я понимаю Божье желание, тогда я 요것만 начинаю это видеть. 주의하면 된다 했어. 그죠? Нужно остерегаться этого. 자, 이걸 표록을 해볼게요. 똑같은 말이에요. Вот увидим через 하나님의 시선을 어디를 향하느냐? Божий взгляд 생명 가진 자를 향해. на имеющего жизнь. 동시에 И в то же 구원 얻기를 время 작정된 자를 보고 на 있어요. тех, кто должен получить спасение, 동시에 제자를 가요. и одновременно на ученика. 자, 요 세 가지가 딱 맞아 떨어지는 게 전도예요. И вот когда вот это есть проповедование, 자, когда 그럼 보세요. 어느 날 встреча этих трех. 오늘 핵심 메시지 중에서 이런 말씀하셨어요. Однажды на основном послании пастор сказал: 사도행전 8장 주의 사자가 빌립더라. Деяние 8:26, ангел Господень Филиппу. 사도행전 8장 29절 주의 성령이 빌립더라. Деяние 8:29, Дух Святой Филиппу. 사도행전 9장 10절 아나니아예요. Деяние 10:9, Бог говорит: Анания. 요걸 체험해야 된다고 Вот 했어요. это надо испытать. 나는 이 말을 뭐 많이 모르겠어 뭐예요. Я не понимал, что это значит. 뭘 체험하라는 거지? Что испытать? 이게 무슨 뜻이지? Что это значит? 근데 그 다음 주에 또 이야기하시는 거예요. Но потом он говорит опять. 사도행전 8장 26절, Деяние 8:26, 사도행전 8장 29절. Деяние 주의 8:29, 성령께서 역사하시는 거. Дух Господень 주의 영이 이끌어간 거. повел. 그 다음에 사도행전 9장 10절 아나니아. Потом Деяние 9:10, Анания. 그걸 또 체험하라는 거예요. Вот это надо испытать, он опять говорит. 자꾸 뭐를 체험하라는 거지? Что он хочет, чтобы мы испытали? 사도행전 8장 9장을 계속 읽어봤어요. Я постоянно читал Деяние 8-9 главу. 자, 사도행전 8장에 보세요. 8 глава Деяний. 빌립이 있었어요. Был Филипп, 근데 사마리아 땅에서 막 또 사역을 했거든요. служил в городе Самарии. 자, 이 사마리아 땅은 완전 죽음의 땅이었어요. Это земля смерти. 각색 병자들이 많았고, Было много больных людей, 귀신 들려 벙어리 된 자, много бесноватых, немых, 각종 중풍병자들이 가득했대. много прокаженных. 전혀 기쁨의 조건이 없어요. И там не было причины радоваться. 근데 거기 빌립이 내려갔어요. Туда пришел Филипп. 일심으로 그리스도를 이야기했대요. Он единодушно проповедовал Христа. 그 성에 큰 기쁨이 있었더라고요. Была радость великая в городе Том. 기쁨의 조건이 없는 도시에 Там, где не должны радоваться. 오직 그리스도만 말했는데 Проповедовали Христа, только Христа. 그 성이 기쁨의 도시로 바뀌었어요. И этот город начал радоваться. 이 주역이 누구죠? 빌립이었어요. Кто это делал? Филипп. 여기 빌립이 쓰임 받았어요. И Филипп был использован в этом деле. 하나님 이 빌립을 보고 계셨던 И 거예요. Бог смотрел на этого Филиппа. 근데 그 옆 동네에 지금 이 에피아 씨가 И 지나가요. как раз рядом, неподалеку, проезжает Евнух 이 Эфиопляне. 사람 아주 중요한 사람이에요. Это очень важный человек. 아프리카 보호마의 문을 열 사람이에요. Это дверь для евангелизации Африки. 이 사람을 누구에게 붙여야 되겠습니까? Кому Бог присоединит этого человека? 어디 중요한 사람 없냐?
Если важный человек какой-нибудь, 오직 복음만 말하는 사람 который 없냐? будет говорить только Евангелие. 그럼 딱 보는데 옆 동네에 빌립이 있단 말이죠. И Бог смотрит, что рядом находится Филипп. 그래서 주의 성령께서 빌립이 그래가지고 Поэтому 딱 Дух 붙인 거예요. Господень приводит Филиппа и присоединяет его к Евнуху. 이걸 체험하라고. Вот это надо испытать. 사도행전 9장도 마찬가지예요. Деяние 9 глава то же самое. 아나니아가 정식기도 하고 있는데 Анания молится в определенное время. 옆에 시대 전도자 바울이 지나가요. Проходит эпохальный благовестник Павел. 지금은 핍박자처럼 보여요. Сейчас он выглядит как гонитель. 그는 한 시대 세계주의를 바꿀 사람이에요. Но он изменит одну эпоху. 이걸 누구에게 붙일까요? Кому присоединить? 그래서 아나니아야. Поэтому Господь говорит, Анания, 그걸 체험하는 거죠. вот это надо испытать. 자, 그러면 이 빌립과 아나니아의 공통점이 뭘까요? В чем сходство Филиппа и Анании? 하나님께 발견된 사람. Это люди, которых Бог открыл. 그래서 우리는 하나님께 발견된 영적 상태를 만들면 И 돼요. нужно нам создать такое состояние, чтобы Бог нас нашел. 제가 아침에 밤과 아침에 행복한 저도 삶을 살라고 했는데요. Утром я вам говорил, чтобы вы утром и ночью имели счастливое время благовестника. 자, 왜 그렇게 해야 될까요? Для чего это нужно делать? 영접 많이 시키려고? Не для того, чтобы привести многих 무슨 к 결과를 конверсии? 받아서 내가 Для 전도서 того, 받으려고? чтобы иметь какой-то результат, стать проповедником? 아니요, 우리는 아무 동기 없어요. Нет, у нас нет мотива. 진짜 하나님 앞에 발견되는 영적인 전도자가 되는 거예요. Мы хотим стать духовными благовестниками, чтобы быть открытыми Бога. 여러분의 삶이 하나님께 발견되면 돼요. Надо, чтобы ваша жизнь была открыта Богом. 여러분의 영적 상태가 하나님께 발견되면 돼요. Чтобы ваше духовное состояние Бог открыл. 자, 지금까지 왜 잘 안 됐느냐? Почему до сего момента не получалось? 내가 하나님께 발견이 안 됐어. Потому что я не был открыт Богом. 가만히 생각해 보세요. Подумайте, 발견이 됐겠는가? были ли вы открыты Богом? 아, 맞다. 안 될 수밖에 없겠다. Да, поэтому не получалось. Потому 밤마다 что я 드라마 не был 보고 открыт. 쓰러져 자고, Всю ночь смотрел драму, потом засыпал. 밤마다 스포츠 보다 쓰러져 Всю 자고, ночь смотрел спорт и засыпал. 아침 일찍 깨 나가기 바쁘고, Утром я занят, потому что я 사모들이고 나버리고 아무것도 없고. упускаю все эти 3 на сегодня. 자, 하나님께 발견됐을까 안 됐을까? Как думаете, открыты ли вы Богом или нет? 하나님은 역사 안 되는 거예요. Конечно же, не происходит действие. 우리가 뭘 결과를 얻자는 게 아니에요. Мы не хотим какой-то результат обрести. 오늘도 우리는 하나님 앞에서 하나님께 발견되는 영적 상태를 만들어요. И сегодня должны быть открыты Богом и создать такое духовное состояние. 무조건 뛰어나가지 말고, Не просто так идти, 무조건 열심히 하지 не 말고, просто так идти и усердствовать. 날마다 깊은 묵상을 통해서, Нужно каждый день через глубокое 날마다 하나님의 размышление 은혜를 누리면서, наслаждаться Божьей благодатью, 행복한 전도의 삶을 누리면서, жить жизнью благовестника, наслаждаться ей, 하나님께 발견된 영적 상태를 만들어요. быть открытым Богом и создать такое духовное состояние. 그러고 있으면 하나님이 사람을 딱 붙이는 И 거예요. тогда Бог присоединит людей. 그죠? 자, 이게 바로 그래서 아까 목사님 보내셨죠? И как пастор говорил, 자, 이거 그림 그리셨죠? он рисовал вот это. 매일 아침 말씀을 하루 시작하라. Каждое утро начинайте со слова. 매일 밤에 큰 힘을 얻고 치유받고 정신을 Каждую ночь засыпайте ночью, обретая силу. 불가능한 건 하나밖에 없다고 그랬죠. Одно только невозможное. 아침에 못 일어나면 불가능하다고 그랬죠. Если вы не проснетесь утром, то это уже будет невозможно. 그럼 천국 간 거니까. 그죠? Потому что вы 아까 그 얘기 들으셨죠? пойдете в рай, вы слышали? 요것 딱 그리셨어요. Он нарисовал вот этот. 목사님 요것만 하고 있으래요. И пастор говорит, делайте только это. 목사님 뭐랬냐? 요것만 하고 있으면 요 세상에 딱 맞아 Только 떨어져요. это делайте, а остальное все получится. 자, 우리가 전도하려고 몸부림치지 말고 Не надо прилагать усилия проповедовать. 요걸 몸부림치는 거예요. Прилагать усилия в этом. 밤과 아침을 바꾸는 거예요. Поменять день и ночь. 이렇게 하고 있는데 하나님 요 사람을 딱 붙이세요. И тогда Бог присоединит вот этих людей. 요 2번, 3번 우리에게 딱 붙이시는 거예요. Вторую, третью категорию. 자, 이렇게 하나님이 화내시는 전도 속에 들어가야 돼요. И нужно войти в это Божье проповедование. 주체는 내가 아니에요. Не я, 하나님이에요. а Бог вам. 나는 이 축복을 누리고 은혜 받고 있는데 Я наслаждаюсь этим благословением, 내 상태에 따라 계속 하나님 문이 получаю 열어요. это благословение, и Бог, в зависимости от моего состояния, открывает двери. 이 행복한 전도를 체험하고 싶지 않습니까? Разве вы не хотите испытать вот такое счастливое проповедование? 자꾸 보세요. 또 내가 주인이 있습니다. Посмотрите, все время я хозяин. 전도 캠프를 나가는데도 Выходим на кемп, 내 팀에서 역사에 나야 되고 в моей команде должно произойти действие. 내가 영접시켜야 되고 Я должен привести к принятию. 사람 만드는데 내가 뒤집어야 되고 Я должен перевернуть человека. 자꾸 내가 뭐 이래요. Все время я. 이렇게 듣고 나서도 Даже когда я послушал это, 막상 현장 나가면 또 내가 막 뒤집으려고 해요. сразу хочу я всех перевернуть. 내가 돌짝밭을 깨서 옥토바를 만드는 게 아니에요. Не я вот каменистую почву превращаю в добрую почву. 근데 하나님이 붙여주시는 건 무섭지 않아요. Но это не трудно, если Бог присоединяет. 가는데 하나님이 사람을 탁 붙이신다. Я иду, и Бог ко мне присоединяет людей. 자, 이런 행복한 전도사를 누리시기 바랍니다. Вот наслаждайтесь вот такой счастливой жизнью 이게 благовестия. 전도예요. Это проповедование. 자, 우리가 가지고 있는 고정관념을 깨세요. Поэтому разбейте все свои 뭐 стереотипы. 이게 여러 내용들이 많이 있습니다만 И, конечно, и помимо этого есть много содержания, 더 복잡하게 만들지 않기 위해서 но для того, чтобы не запутать всего, 여기까지만 하고 마칠게요. мы на этом закончим. 그래서 여러분이 전도에서 많은 걸 생각해 보시고 Поэтому поразмышляйте, проповедуйте. 우리 저녁 식사하시고 저녁 7시에 모일 거예요.
거예요. Поужинаем и в 7 часов пособираемся. 그때 이제 기도에 대한 이야기를 할 И 거예요. тогда мы поговорим о молитве. 깊은 기도의 내용과 기도의 우리 뭐라고 기도해야 될지 기도의 제목까지. Глубокое содержание молитвы и о чем надо молиться, молитвенные темы. 그래서 오늘 아침에 들었던 메시지들과 Сегодня утром мы прослушали лекции. 우리 구원의 내용과 확신, Содержание спасения, уверенность, 전도에 대한 부분 также о проповедовании. 이거를 계속 생각해보면서 서로 이 부분만 포럼하세요. Размышляя об этом, проведите форум на 식사 시간에 다른 이야기 하지 마시고 во время ужина. Не говорите о чем-то постороннем. 아니면 다른 사람들과 말하지 말고 혼자 기도하는 시간을 Или 가지세요. же не встречайтесь, не разговаривайте с людьми, а сами пребывайте в молитве. 혼자 이 노트를 보고 묵상해도 좋고요. Читайте конспекты, размышляйте. 어쨌든 간에 하나님의 계획을 깨닫는 중요한 시간을 가지시고요. И пусть это будет важным временем, чтобы вы могли понять больше план. 예, 그래서 우리 충분한 시간을 드립니다. И поэтому вам дается достаточно времени для этого. 식사하시고 7시에 뵙겠습니다. Поужинайте в 7 часов. Мы с вами 식사 맛있게 하십시오. Аминь. 감사합니다.